На 24-й международной конной выставке Общества черкесских всадников «Шухаса» совместно с Всероссийским научно-исследовательским институтом коневодства вновь представили кабардинскую породу лошадей из Карачаево-Черкесии, Кабардино-Балкарии, Адыгеи и Краснодарского края. Кабардинские лошади достойно выступили на параде пород и завоевали не только призовые места и кубки, но и сердца зрителей. По приезду в родную республику с чемпионами и их наездниками встретилась Фатима Даурова. В полуденный летний зной группа молодых всадников в Черкесках не спеша передвигается вдоль набережной в спасительной тени густых деревьев. Каждое утро ребята выводят лошадей на специальную прогулку, которая совмещает в себе разминку, разогревающую мышцы скакуна и тренировки со сменой различных видов походок и пробегов. Хорошая разминка готовит лошадь морально к основной тренировке и побуждает ее мысленно быть с наездником. Разогрев мышц очень важен, но не менее важно, чтобы лошадь была разогрета психологически, считает владелец жеребца Нальмас Замрат Кидакоев. Потихоньку, сейчас в день, через день ездим средним таким темпом по 20 километров через день. А остальные дни шагаем. Среди множества национальных адыгских символов выделяется символ воина-всадника. Конь в жизни черкесов до сих пор играет значительную роль. У адыгов была целая система воспитания и содержания лошади, о которой они заботились больше, чем о себе. Этой программы и сейчас придерживаются молодые представители общества черкесских всадников «Шухаса». Они не мыслят себя без своих верных четвероногих друзей. В какой-то степени всадник и его конь становятся неразрывным единым целым. Для черкеса это не простое животное, а верный спутник и друг на пути чести и славы. Для черкеса конь – это брат. Я к нему как к брату отношусь. В июне этого года в Санкт-Петербурге прошла 24-я международная конная выставка «Ипосфера», в которой было представлено 200 лошадей и 20 пород. Специальным гостем выставки стало общество черкесских всадников «Шухаса», которое представило посетителям и участникам кабардинскую породу лошадей, гордость своего региона и одну из старейших аборигенных пород верхового упряжного типа. В составе объединенной делегации было по 3 лошади из Карачаево-Черкесии, Кабардино-Балкарии, Адыгеи и Краснодарского края. Всадники в национальных костюмах и их питомцы презентовали зрителям свои яркие выступления. Общей инициативой показать свою породу, рассказать о ней еще раз дополнительно, да, ведь она не сегодняшняя, она как бы считается самой древней отечественной породой, поэтому весь Советский Союз ее разводил. Царская Россия, мы знаем, Малкинский конный завод, он уже в 1870 году был основан именно по разведению этой породы лошадей. Поэтому еще раз показать, она как бы не нуждается в представлении. И сейчас и 9 европейских стран разводят, также учет племенной ведется у нас. Поэтому еще раз показать, еще раз рассказать, в основном показать культуру, традиции. Там у нас и ремесленники поехали, показывали и черкесские седла, они полностью ручной работы. Ни одного шва там нету, которое сделано машинкой там, или гвоздем что-то забито. Это все показывает, что седло очень старое, там даже практически ничего металлического нету. В основном серебро, серебряные украшения, тоже в нашем национальном стиле. Седла эти люди знают. Находятся они также в Эрмитаже, в Петербурге, черкесское седло находится, во французском доме Гермес. Славу кабардинской породе лошадей и своему владельцу в этот раз принес 11-летний жеребец из Карачаево-Черкесии с озвученным именем Нальмас, что в переводе с черкесского означает «алмаз». Он стал абсолютным чемпионом ипосферы в ринге жеребцов старшего возраста созвездия Шахди. А позже его стать и выправка в ринге чемпионов были оценены главным призом зрительских симпатий. Комплекции он сам старотипный. Проверяли рост, обхват груди, пястья, комплекцию смотрели. Среди 10 жеребцов он стал первым. Там все достойные жеребцы были, что хозяева достойны были и что жеребцы достойны были. Он сначала стал первым среди жеребцов старшего возраста, потом абсолютным чемпионом созвездия Шахди стал и завоевал приз зрительских симпатий среди всех пород лошадей.
Это достойно его характера? Расскажите чуть-чуть про своего питомца, какой он по характеру. Он по характеру абсолютно спокойный, под любого всадника, даже ребенок может на нем ездить. Но у себя в косяке он себя по-другому ведет. Он показывает, кто в доме хозяин. Он с раннего возраста у нас проходит испытания по сей день. Вот сейчас планируем его осенью готовить на дистанционные конные пробеги, начиная с 40 километров и в дальнейшем. А на следующий год уже планируем участвовать в черкесских дерби. Там тысячи километров в течение 10 дней. На пьедестале почета в ринге жеребцов старшего возраста вместе с Нальмасом оказались два его друга и одновременно соперника по команде. 7-летний жеребец Арзамас вместе со своим всадником Амиром Остежевым стали вторыми. А Мурат Абраюков со своим верным другом по кличке Абрек завершили тройку лидеров созвездия Шахди. Шикарно он себя показал. Я им доволен полностью. 3-е место среди взрослых жеребцов, приз зрительских симпатий среди взрослых жеребцов кабардинской породы. Я полностью доволен этим результатом. Бандит, Абрек. И характер такой же? И характер такой же. Тяжело было его воспитывать? Нет. Он у меня родился во дворе. С рождения у меня. Я его продал 2 года назад. Обратно купил. А почему обратно купили? Потому что брат. Вы его чувствуете, он вас чувствует? Да. Для ребят из молодежной общественной организации «Щухаса» это не первое участие в конно-спортивных мероприятиях такого уровня. Каждый из них – настоящий конник, преданный своему делу, которым они живут круглосуточно, можно сказать. Они считают важным показывать миру культуру своего народа, приобщать людей к ее истории и наследию. Было удивительно, им интересно это было. Многие говорили, что именно из-за нас приходят. Не знаю, почему так говорили, но так говорили. Как вы думаете, что их больше всего привлекло, что их привлекало? Не знаю, наверное, потому что по телевизору нас с одной стороны показывают, а по факту мы другие, может, это привлекло. Также выходили в город, также вот в таком же одеянии. В Петергоф ходили, люди подходили из разных стран. Я, допустим, 2-й раз посещаю. Лично ко мне подходили и из Израиля. Они говорили, черкесы, да, я говорю, как ты узнал? Вот по одежде у нас тоже так ходят. Как мы знаем, там еще 2 аула в Израиле сохранилось черкесских. Из Иордании арабы подходили, тоже говорили, что их король, охрана короля в таких одеждах. То есть они приятно. Тренировки под летним солнцем заканчиваются походом на речку Малый Зеленчук, что протекает рядом с аулом Псаучедахи. Лошади уже знают дорогу и сами везут своих всадников к водопою. Здесь разгоряченные жеребцы охлаждаются в прохладной воде, смывая с себя испарину дня и утоляют свою жажду. В шуме горной речки растворяется негромкое ржание жеребцов, и эта мирная картина понимания между животными и их всадниками отражает глубокую связь времен, поколений и душ. Фатима Даурова, Расул Бердиев, Вести, Карачаево-Черкесия.